как, что предлагают представители сельского совета. Они все равно близко там. Можно я скажу свое мнение? Да. Смотрите, э, значит, на же на там. У нас впервые за историю села принята социальная целевая программа «Ветеран 2012». И нам нужно уметь ее или, или научиться ее реализовывать. Значит, э, Депутаты, слава богу, приняли это решение, а программу утвердили. Сегодня есть выконавчий комитет. И его заседание раз в месяц. Значит, нам нужно подавать соответствующие э, заявки на финансирование текущих мероприятий. То есть есть там определенный график. Вот. У меня в памяти 23 февраля там, по-моему, 1200 гривен, да, и в программе было. И 15 февраля, да? 15 мы это, не представляют. Вот. Значит, в конце месяца э, обычно происходит. В конце месяца обычно происходит исполком. У нас сегодня 25 число среда. То есть э, ориентировочно, у меня еще нет подтверждения, но э, возможно завтра будет вот сделать разведку углом, я извиняюсь за такое слово, но и четко понимать, когда будет исполком. Он будет и завтра, или в пятницу, может быть. И нам нужно на нем присутствовать. И нам нужно уже сделать соответствующие заявки на, на финансирование текущих мероприятий. А их у нас сегодня как минимум два. Это подготовка к праздникам, которые будут в феврале. И второе это текущее финансирование первичной трансформации. Я, к сожалению, не был на сессии, и у меня нет сегодня официального ответа по окончательной сумме в, в, в этой программе, но если она принята без особых изменений, то на первичную ветеранскую организацию 6 тысяч гривен в год. И из, из расчета 500 гривен в месяц. Поэтому уже можно сделать исполкомную заявку на то, чтобы выделили январь-февраль 1000 гривен на первичную организацию ветеранскую, это раз. И второе, это 1200 гривен, чтобы они уже планировали в феврале на организацию мероприятий по празднованию 15 и 23 февраля. Вот такие мои предложения. То есть сейчас нам нужно просто научиться реализовывать свою э, эту программу, которая принята. Потому что у нас, к сожалению, это впервые и мы учимся. Поэтому э, предлагаю Максимум вам быть. На, на исполком. И еще кто, кто, я думаю, депутаты на социальной комиссии тоже могут быть. Вот. Это, это мероприятие открытое. Мы тоже, как общественная организация громадов в там будем. Мы будем вести видеосъемку. Единственный способ сегодня, так скажем, извините, опять же такое слово, заставить исполком реализовать программу, это обеспечить общественный контроль. Чтобы каждый человек знал, как работает исполкома. Общественный контроль – это видеозапись исполкома и его трансляция на сайте. Только так мы сможем э, стримить это дело. Иначе я, я не вижу выхода иначе. Поэтому э, делаем заявки на выделение средств, обеспечиваем видеозапись и общественный контроль. И оно все пойдет. Вот такой мой момент. Поэтому э, Сегодня мы ожидаем информацию о дате исполкому. Как только она будет, мы вас проинформируем и желательно на нем быть. На Я уверен, что члены исполкома с пониманием отнесутся и выделят деньги. Потому что, по сути, они принимают решение, исполком, о, скажем, о исполнении этих программ, которые приняли депутаты. То есть депутаты принимают, утверждают, а Сполком уже реализовывают. Есть, раз уже есть решение положительное депутатского корпуса, тогда исполком обязан это все дело выполнять, при наличии средств. То есть обуховные Совета сейчас информирует о том, как ну, состояние поступления в бюджет. Если есть реально есть финансы, то есть есть деньги, тогда нет основания отказывать от реализации уже принята целевой программа ветераны тысячина то Ну, то как таковую <соединяющему> программу еще не о чтобы она так вот уверенно была принята программа ветераны а, <соединяющие> а это, а, это нормально а как, как вы считаете она должна была а <соединяющие> как до нас вот вы... 60 тысяч 60, 60 или 80. нет 60, 60 мы рублей мы, мы мы всего на социальную программу выделено 80 тысяч потому что конечно 60 тысяч на программу ветеранов никто нам не даст всего выделили 80 и вот, раз ветеран да, вы, э, приняли не как отдельную программу, а как составляющую. составляющую. Ну, если, ну, смотрите, то есть при наличии денег, может, там и будут деньги. Но 60 тысяч, 60 тысяч не изменилось. Тысяч. Не, ну, пишу, составляю составляю. Цифры. Я вам скажу так, составляю. я вам скажу так. любой вопрос, при рассмотрении на местном уровне, при местном самоуправлении, когда его рассматривают депутаты, есть это коллегиальный уровень, есть много людей, и, и, конечно же, объективно будут разные мнения. Поэтому любой вопрос будет приниматься с трениями, обсуждения, замечания. Это, это нормально. Но э, также э, нормально понимать то, что депутаты принимают решение, сколько денег. И вот когда говорят, что нам никто не даст, а почему-то, вы же, то есть корпус, то есть принимает решение депутат. вы можете и в Но извини, пожалуйста, мы не можем, от, мы как депутаты логически понимаем, что мы не можем все деньги, если у нас, допустим, 2 миллиона, да. выделить полмиллиона именно просто на празднование чего-то. У нас есть куча проблем, которые надо решать в первую очередь. И крыши перекрыть, и дороги сделать, и все остальное. Поэтому ничто ну, же объективно объективно ну Но ну, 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 из двух миллионов... 80 тысяч на, на, на социальном потребу, это тоже мало. Ну и правильно, это в твоем понимании. А люди, которые живут без света, вот там вот кооперативно вот написали заявление, мы выделили деньги на подстанцию, чтобы сделать какую-то подстанцию, чтобы включить людям свет. Та же у нас ветеран, которая сидит, может там в том районе будет подстанция, и она будет подключить им свет. Ну поймите, 60 это что же. тысяч гривен э, из двух миллионов, это насколько получается три получается? 3%? Я думаю, что 3% от общего жилья можно выделить да? ветеранам. Ну, это то я об... По-моему, 8 миллионов. миллионов. Да, нет. Мы а? даже, посмотрите, мы, миллионов, мы миллионов, даже, миллионов. вот смотрите, выделили не, ну, это количество... Это очень общий бюджет. у нас 2 миллиона, то есть деньги, которые мы можем потратить да. на, на, на село. Так вот, э, Галина Николаевна, мне не даст соврать, что распределили как бы вот, на дороге столько-то, на, да. на освещение столько-то, на водопроводы то то Тут просто даже некуда его, допустим, мы, вы что думаете, мы не хотим дать полмиллиона на ветеран, на совет ветеранов? Да, а пожалуйста. отопление сделать в доме культуры? А отопление, в... а газификацию, еще а все остальное? Еще раз повторю мысль, то, что 60 тысяч из двух миллионов, это, это, менее там, 3%, да? Ну, на послушайте, не послушайте ну правильно, я не... речь, идет, речь смотрите, вот вы... Да. Значит, давайте мы э, с другого, значит, это... Несколько категорий жителей. Это участники боевых действий, инвалиды, отечественной ночевой и интернационалисты и так далее. Это в количестве около 600 человек или даже больше. То есть, да, то есть в целом, идет речь о поддержке вообще движения по социальной защите этих категорий людей. Поэтому, я, кстати, вот еще не видел официальных документов по этой сессии, но если программа принята, ее нужно реализовать. Мы, только... Мы хотели 120 тысяч, да? чтобы да. туда вошли и дети и поддержку молодежи, молодежи, молодежи да. но так нам это, дали только я вам открою да. немножко такие так скажем нашу нашу внутреннюю информацию нашей общественной организации мы готовим проект программу по э, поддержке молодежи и будем вносить проект решения по изменению бюджета поэтому э, в целом по э, программе социально-экономического развития у нас готовится второе э, и оно будет внесено, я думаю, на сессию, которая будет в феврале. Вот. Но сейчас, если принята программа Ветеран в том виде, который она есть, и еще раз повторяю, это законный способ финансировать все необходимые мероприятия. Да. Что, до... Давайте, при Давайте мы посмотрим, в каком да. виде принята ну, эта нет, программа. Мы не знаем, программа она... не принята. социальная я понимаю. так понимаю. программа, Если это так, принята? а то Принята. Ну, принято. Но мы не мы не будем. Мы посмотрим, каком виде она принята. Наша организация сделала соответствующие запады на информацию. Скажу вам честно, что сегодня Сельсовет уже нарушает закон о доступе к публичной информации и не выдает нам своевременно на копии решений, которые были приняты на сессии 10 января. Вот завтра будет приемный день, мы это вопрос поставим, если не будет на ответ, то это будет обращение в прокуратуру. Но по нашим данным программа принята, и это факт. А раз она принято, значит, это уже ее нужно реализовывать. Это да. тоже. Солдатович, вы да. говорите по вашим данным. Давайте мы увидим ну, эти данные, тогда мы будем говорить, что это факт. Мы пока факта не видим, что принято на сессии. Я а, вам а, Иван, Иван, говорю, Иванов, говорите другое. Давайте ну, мы увидим эту программу. Ватикан мы посмотрим. что нет. И на какие нужды выделены деньги? Я а а это маскировал. Когда с улицы милировал, и право составе. Но, но программа без изменений. Все, все мероприятия и все финансирование. Конечно, тоже... да, да, создали. да, в составе, при наличии. Да, ради бога, в да. составе, ну, что, что четко определено перечень и четко определено финансирование на эти мероприятия. Правильно, все. но смотрите, вот, но тот же, и там и еще смотрите, в эту программу, э -э -э Будет входить программа, допустим, помощи детям, программа еще, то есть там будет несколько программ. И эта программа будет как бы в составе других программ. И вот смотрите, я вам объясняю, если будет, допустим, 80 тысяч и будет, допустим, 10 программ, да? 10 10, да, 10 да. Так вот разделится, допустим, на все эти программы. Но никак не будет 60 тысяч на ту программу ветеран. Понимаешь? Все понятно образно она может. Э она будет выдаваться и все, но а только не согласится. Потому что программа приняла радость Сельского Совета, она принята в том виде, в котором она есть. Поэтому уже это, ее нужно реализовывать. И, и э, я не, не совсем понимаю, почему только 80 тысяч на всю социальную э, запись села. Почему только 80 тысяч? Кто такой э, такое принял? Мы почему... 180 выделим и не выделим полевую, не выделим туда денег. Отдадим все на совет ветеранов только. Но почему? Не, ну, может, ну, логически вы... вы подумайте сами. Я за то, что решать инфраструктурные проблемы, но есть живые люди, которым нужна помощь сегодня и сейчас. Эти люди, извините за время, я, я не побеждал, кровь проливали есть такие. Поэтому их нужно сегодня поощрить. Но и там и, же и есть и другие что, ветеран... и материальная помощь будет им выписываться. И там другие тоже есть как бы... Мы же им будем Эта программа, часто, Это программа, она по минимуму составлена. То есть там основная э, статья расходов, там, э, значит, предусмотрена адресная помощь. Я ветеранам. цифры не видела, мне не дали цифры понимаете, я не видела цифры. ну так давайте мы возьмем да. что принято, посмотрим да, потом да, мы будем обсуждать мы да, сейчас фантазируем да, непонятно ну чем, нет, не фантазируем, да. да, а дверь, точно. значит, принято да. 60 тысяч в составе этих 80 тысяч Ну, 60 тысяч 60, 000. 60, 000 60 000 нет 60 нет, где 80 тысяч 80 80 принято, 80 принято да, в общем, да, на социальное да, развитие раз, да, на, да, на село а ветеран это в составе. Это там будут 10 программ. Я не говорю, что именно 10. были там три. В любом вы случае, вы Совет ветеранов этими деньгами не распоряжается. Правильно? Он, он может... Он, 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 он... Мы не, мы будем... не распоряжается. Я я я распоряжается я, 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 я. этим сельский совет. Нет, я нет, правильно понимаю. Значит, распоряжается в целом деньгами Рада депутаты, а реализовывают исполнительно это исполком. Но Совет ветеранов Правильно было указано он, у него есть функции общественного контроля, над организацией программы. То есть, у всех есть функции общественного да, контроля. Вот, И у вот общественных организаций задача, каждого жителя села есть такие функции. Да, значит, учитывая программные цели общественной организации Совет ветеранов, ну, то есть Фонтанской ветеранской организации, одна из, из задач это контролировать или обеспечить общественный контроль над... Реализация этой программы. Вот это вот одна из задач света ветеранов. И мы и я, как вообще-то тоже были помогали получить э, на руки этот документ, который бы, ну, Значит, где было бы зафиксировано все, о чем вы говорите сейчас. А теперь э, я э, хочу как бы подвести <святый> итог того, что вы сказали. Значит, что нам нужно? Как я это вижу и, и, и советую это вам сделать. Значит. Первое, это нам нужно э, быть на испокоме и внести соответствующие э, заявки на финансирование прав на ветеран. Завтра мы получим официальные документы. И, и копию дадим вам тоже. То есть наша организация получит, и, и, и ваша организация тоже это, это дело и передаст. Вот. Мы э, поможем вам обеспечить обще, общественный контроль над э, этими вопросами. Это все будет э, отснято и будет на сайте нашей общественной организации. Вот. В плане уточнения списков, это, я так понимаю, это постоянная задача Совета Ветерана, то есть, потому что постоянно будут изменения. К сожалению, люди будут уходить. Я имею в виду. Вот. И это, это работа постоянная Совета Ветерана. Так что на этой неделе у нас ждут задач и скорее всего, что завтра. Но мы это отдельно увидим. А в плане помощи со социальной комиссии села Фонтанка, скажу честно, что мы готовим проект с программой по поддержке молодежи, и там программа будет рассчитана на три года финансируемые на там это мы как бы будем все делать еще. Ну, это отдельно, наверное, потом. Потому что мало. у вас есть и дети сыроты, да. дети инвалиды. Но там отдельно говорим не сейчас. Так что мы все Не все так печально, как кажется. Завтра опять да. не будет. Если хоть что-то будет, мы понимаем, что нам наличные деньги не нужны. Да. Мы, да, мы там именно посмотрим. Да мы тоже, тоже не против. Если были бы не деньги, да. все мы дали бы. Но, Но там звучала такая шла мысль от нас есть. Если зачем деньги нужны Совету ветеранов. Да. А зачем, это так, а, а зачем это обеспечивает обеспечивать социальный запись 600 человек в себе Зачем, это, зачем эти люди вообще фонтанки? Давайте так мы их вывезем в поле. Сидел и сказал, когда... зачем нужны деньги, Совету ветеранов? Да не нужны. Но да сегодня надо Чурилова проведать, потому что. Жена умерла уме да. там... кто... Что ты пойдешь с пустыми а руками а Или я к тебе А кто пойдет? Человек с Ему 90 год. Да? -го. Никто не пойдет. Да. Это будет делать совет ветерана. Никто не делать не будет. Нет, да. То есть вот. спасение... Так зачем счет должен свои дети ну, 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 потратить, чтобы идти, купить ему хоть тот килограмм мандарин или апельсин? Ну, вы понимаете, о чем я? Ну что там, а я выходит а, а, с этого? Если... Я так понял, что... Инвалид войны. Я так понял, что очевидно нет взаимодействия да, или взаимопонимания ну, на сегодняшний понимаю, день у председателя Совета ветеранов и председателя сельского совета. То есть не налажен вот этот контакт, где бы было видно, что сельскому совету нужен совет ветеранов, как да, помощник, а как он опора. Вами. Поэтому вам просто нужно наладить контакт. Как? как? Мы, а мы мы как налаживается трое и так, как вместе. и вместе. вместе. да, да, мы да, несколько да. раз так, уже. Я тоже так, так объясняла. Два раза на месяц. Да? Я, ну, я, я поставьте не прямой вопрос там, не... и осветите это э, на, на сайте, на сайте, в прессе. Жизнь, да. Поставьте вопрос. Совет ветеранов вам нужен? Если нет, тогда мы не можем Что без это? поддержки власти. Тогда или нужно самораспускаться, или, или какие-то другие действия, или об этом нужно кричать. А